Афиночка, ты сидишь там, задницу греешь? Смотри, сейчас искра на задницу упадет, завизжишь. Да? Завизжишь или не завизжишь? Еще не так-то просто от елки их взять. Попробуем сейчас сначала крупные уберем. Костры разводить вообще раньше было мое любимое дело. Когда с друзьями приезжали на рыбалку, я всегда за костер брался. Сам дрова находил. Кто-то там что-то готовит, там какие-то снасти, палатки расставляет. А мне нравилось костер разводить. Это тоже можно сделать легко. Мне просто был сам вот факт интересен. Мне просто было интересно взять небольшой такой, маленький вот такой вот кругленький, комочек скотча и все. И развести костер. Причем говорят, что он типа якобы, если даже моросит дождь, он типа не тухнет. Налет, и походу он у меня просто намок. Везде кругом снег, вода, лед. Он сейчас подтает, образуется вода, и он потухнет. Всем до встречи. Надеюсь, скоро снег растает. Сходим в лес. Посидим, отдохнем. Все покажу. Всем здоровья, добра. До встречи, в общем.